На жаль, дуже багато дітей залишилися сирітами через неоголошену війну на Сході. Але, на щастя, є люди, які переймаються їхньою долею. Сьогодні у студії вітаємо волонтера Дмитра Редькіна. Доброго дня. День. Ви займаєтесь допомогою переселенцям і взагалі людям, які потребують допомоги, і дітям також. Що найголовніше, бо діти, мабуть, страждають найбільше через те, що вони втрачають батьків, втрачають житло. Какая сейчас ситуация среди переселенцев с детьми? Ну, на самом деле ситуация очень неоднозначная в связи с тем, что части населения помогает государство, а есть часть населения, в котором государство не сильно заинтересовано. Это, возможно, люди, которые не имеют прописки, имеют проблемы с документами или еще какие-то вопросы, или имели какие-то судимости, и они не очень желанны в определенных кругах, вот, и поэтому им больше помогают такие организации, как реабилитационно-адаптационные центры. Вот, именно такой к нам и обратился, в котором проживают сейчас и мужчины, и женщины, много матерей, которые остались вдовами, вот, и дети, которые остались сиротами, там тоже проживают сейчас. И они, ну, некоторые из них имели какие-то зависимости раньше, и им сложно попасть в те места, куда попадают ну, обыкновенные люди. Вот. И поэтому они помогают им легче прийти туда, где э, их поймут. Э, непосредственно этот центр нас сегодня курируют тоже люди, которые при, сами переехали из Донецка. Вот они организовались, открыли, ну, сняли дом и живут там и принимают других переселенцев. Вот. Не все переселенцы они из зоны Ато, э, некоторые э, переселенцы из зоны, которая пострадала в ходе каких-то там бомбардировок и так далее. Она, возможно, уже подконтрольна украинским войскам, да, но имеются ну, определенные проблемы с жильем или еще какие-то проблемы, социальные проблемы. То есть, ну, сложно там в тех местах, где были бомбардировки, или ну, те места, где, ну, просто люди тоже какие-то проблемы имели и не имеют на сегодня работу, например. Вот. есть дети, которые остались э, без родителей просто. Они остались еще раньше, возможно, без родителей. И вот там волонтерские группы, которые собирали людей, приглашали. Они привезли их сюда, потому что здесь у них шансов на э, лучшую нормальную жизнь гораздо больше, чем там, где они будут скитаться и по тем развалинам или ну, не в тех неблагоприятных районах, там что-то пытаться найти. Че, много таких их серит, такие в загале немаленький. Ну, именно в этом э, центре находится сейчас 9 детей, еще четверо должны приехать в скором времени, э, шестеро из них дошкольного возраста, э, и трое – это школьники, они непосредственно сейчас уже определены в школу, они учатся, вот, и в основном там маленькие, там, есть даже груднички, вот, есть маленькая девочка, грудничок, э, есть дети, от которых отказались родители, есть э, дети, у которых проблемы с родителями, и родители там получают определенную медицинскую и консультативную какую-то там психологическую помощь, и дети тоже восстанавливаются, потому что и с девочкой почти три года она до сих пор не говорит. То есть родители явно не занимались этими детьми, и ну, это большая проблема. Я понимаю, что это не проблема именно войны, это гораздо более глубокая социальная проблема, но вот такие вещи сейчас тоже приходится решать и сегодня. Що сталося з батьками цієї дівчинки, яка є найменшою, вона нещодавно народилася, її покинули саме там на сході? Я не знаю іменно, э, судьбу родителей, я не все, ну, не всі вопроси выяснял. Э, вот, потому что, ну, как бы то, что рассказывается, бывает не всегда хочется знать, потому что тяжело очень, когда ты слышишь, как Детей избивали, как они попадали в очень тяжелом состоянии, с разбитыми головами, там, какими-то другими травмами, побоями. И ты понимаешь, что эти дети прошли уже в своем маленьком возрасте, 3-4 года, они уже прошли через серьезные проблемы. Вот. Но сейчас они очень хорошо выглядят, они улыбаются, бегают, они жизнерадостные. Вот. И эти дети, на самом деле, ценят жизнь гораздо больше, чем кто-либо из нас. И их проблемы, которые нас волнуют, они ну, жизнь ценят иначе совершенно. Вот. Ну, я считаю, что у них надо учиться, а с нашей стороны надо им как можно больше помогать и в социальном плане обеспечивать, и в финансовом, или там, вот то, что просили, мы конкретно обеспечивали продуктами. Так, звичайно, щодо допомоги нас дивляться глядачі, і якщо хтось вирішить допомогти, що потрібно, куди звертатися, куди приносити? Ну, я являюсь депутатом Дніпропетровського молодіжного совєту. Ми організували допомогу для цього центру, вот, ціленаправлено, щоб как все було прозрачно. Нам допомагають добре зараз студенти, з якими ми ну, работаем часто. Вот. Мы, я непосредственно собираю эти продукты, да, в основном это продукты необходимы. А продукты не скоропортящиеся и в любом количестве, потому что и матерей там 20 человек, и детей уже вот больше 10, и поэтому есть постоянная потребность, а поддержки ну, не хватает. Если раньше она была, то многие люди, которые помогали, сейчас кто-то переключился на помощь там, солдатам в зоне, АТО, кто-то не имеет возможности в связи с финансовыми трудностями. Вот поэтому есть определенные затруднения, и они не просили денег, они просили только продукты. Вот по поводу куда обращаться, ну это ко мне, я не знаю как контакты. Так ваш номер да? телефона, так будет эм... на экране тоже можно вам телефоновать. вы в редакцию? І ми, звичайно, зорієнтуємо. Я гадаю, що допомога, звичайно, буде, бо наші люди не залишають у біді. Справді? Ну... Чи багато людей допомагають? Люди откликаются, некоторые помогают, кто не имеет возможности помочь финансово или продуктами, кто-то помогает связями. Говорит, у меня есть возможность, я знаю, где там есть то, давайте я позвоню, узнаю. То есть люди пытаются решить вопросы. И как ни крути, я понимаю, что многие уже устали от этой войны, и хотят уже меньше смотреть телевизор, новости читают и так далее. Но дети, все люди понимают, что дети это святое и то, от чего они сейчас страдают они в этом не виноваты абсолютно. И действительно на наших плечах сейчас лежит ответственность за воспитание будущего поколения. И то, каким мы его взрастим, то таки, такой и будет наша будущая страна. Вот. А сейчас что-то пытаться перестроить, это ну, первые шаги. Надо ну, обязательно смотреть на младшие поколения. И это ну, это наша святая обязанность, я считаю. Были ли уже случаи усыновления детей, которые приехали из зоны АТО, из Сходу? Ні, ще такого не було, тому що це доволі такі складні процедури і там провірки Вот. І ну как бы, мені поки не звісно. Знаю, що всі діти, які приїхали, до сих пор там знаходяться. Для людей, які забажаються зробити, процедура справді складна. Дуже багато потрібно пройти етапів, так навіть якщо людина хоче всиновити. Да, ну, должно быть определенное финансовое соответствие, да, чтобы обеспечить детей социальное, э, по жилплощади, я знаю, какие-то есть вопросы. Ну, так, в принципе, все возможно, вопрос только в том, насколько ты этого хочешь. Если человек этого хочет, то его ничто не остановит, он найдет возможности и сделать. Ну, а всегда есть организации, которые готовы в этом помочь. И я же, также уверен, что этот центр сам э, был бы рад, если в таком им помогут, потому что… Це автоматично забезпечує хорошу достойну життя для ребенка. Так, звичайно, нагадаю, що все ж таки ці діти мають жити в гарних умовах, бо вони вже пережили багато. Вони багато бачили, і їм взагалі складно адаптуватися, мабуть, до звичайного життя у школі після тих вбивств, після якихось таких жахливих картин, які вони бачили. Чи працюють з ними психологи, чи допомагають якось увійти в мирне життя? Да, с ними сейчас работают, и ну, то, что я же говорю, то, что я вижу, то, что знаю, дети абсолютно, они как оторвались от того, что было, и оставили свою жизнь в прошлом. Хотя они такие маленькие, но они полностью абстрагировались, и каких-то э, старых последствий даже не наблюдается. Они настолько жизнерадостные, настолько э, счастливы от того, что они имеют, хотя имеют они не так много в своей жизни. Вот. Но они, они искренне благодарны ценят то, что имеют и радуются каждому дню и поэтому ну, но с ними работают конечно прежде всего в этом в этой работе важна любовь это отношение людей к этим детям Лю, дети все чувствуют каждый человек все чувствует а дети так особенно вот и они чувствуют то, что к ним как к ним относятся и поэтому они они как исцеляются на глазах это их души они восстанавливаются они, ну как бы, забывают, что то, что было в детстве, то, что было раньше, хотя не так много времени и прошло с тех пор, как некоторые живут там, потому что периодически постоянно приезжают новые. Когда закончится военные действия, какая доля этих детей? Они повернутся то себе на схит, на батьковщину, или останутся тут? Ну, я уверен, что их не выгонят. То есть, если будет потребность, необходимость им остаться, они здесь останутся. Если у них будет возможность вернуться, то дом есть дом. То есть если их родители будут, если есть родители, или хотя бы кто-то из родителей в состоянии принять, он будет адекватен и в ну, как бы, нормальным будет родителям то, конечно же, они вернутся, если будут там и жилищные условия и так далее. А если нет, то их никто не выгонит, они будут здесь жить, их будут обеспечивать и продолжать ну, и далее. Че, планируете вы какие-то акции? По допомозі дітям можливо не дітям, а просто переселенцям, які потребують цього. Чи будуть акції, до яких можна долучитися? Ну на сьогодні ми не плануємо нічого такого сверхістецтва. Раніше ми проводили определенне. Акции и ну, сейчас мы просто обращаемся в основном это к каким-то целевым группам. Это, например, студенты, потому что когда есть целевая группа, гораздо даже если вот в ВУЗе 5000 тысяч человек каждый скинулся по гривне, то мы уже собрали 5000. тысяч. Вот кто-то дает больше, кто-то дает меньше, и ну так проще работать есть люди которые готовы давали вот мы там для солдат завозили оборудование одежду давали тысячи гривен как бы говорили что мы знаем что ты едешь дима давай мы тебе поможем ну там дадим деньги ты закупишь то что необходимо для этих ребят вот и мы делали закупки как бы то есть бизнес тоже при, приобщается вот а таких целенаправленных акций мы пока не планировали в особисто ездили в зону Ато и відвозили хлопцям хлопцам потребны. Необходимо, да, так? несколько раз я уже ездил в зону Ато. Для, возили для наших ребят из Дніпропетровська, которые служат в батальоне Сечеслав. Возили помощь, мы собирали деньги, собрали порядка 30 тысяч гривен. Вот. В этом очень помогли нам школы. Мы собирали макулатуру, в больших объемах сдали ее и там заработали 25 тысяч, и еще деньги давали, какие-то вузы говорят, что у нас нет бумаги, но мы готовы вам дать просто так деньги. Вот. И еще там предприниматели тоже давали. Мы собрали эти деньги, закупили одежду, закупили обувь, медикаменты определенные, вот, и отвезли их все туда за несколько раз. Вот. Последняя поездка у меня в зону то была 31 декабря, у нас под самый Новый год, мы съездили туда, поздравили ребят, привезли им мандаринки. Вот. Олів'є, все як полагається. тобто поздравили їх з Новим роком, тому що теж повинні бути щось хороше в їх Вони ж нас захищають, як ніяк. І чекають саме на ту допомогу, яка прийде від волонтерів, від небайдужих мешканців міста. А чи знизилися потреби? От у нас нібито перемир'я, але потреби для хлопців на сході є. Чи знизилися вони, чи навпаки їх стало більше? Сложно сказати, в зв'язку з тим, що виходить. Количество желающих помочь очень сильно сократилось, но кушать надо это всегда. Вот. Какие-то поставки от государства стали более стабильными и нормальными. Но, как правило, то, что поставляют, ну, не всегда оно необходимо. Или оно является очень-очень супер необходимым. То есть как бы, ты не будешь одной кашей питаться целыми днями, но выжить тоже можно. Ну, а эти ребята на самом деле нас защищают, они должны быть достойно обеспечены. Вот. Но они стараются, обживаются на местах, делают свои места отдыха, там как бы свои там спальные места строят, сами души делают, сами посуду, там сковородки, то есть ну, они обживаются. Ну а мы привозим им продукты, там буржуйки возили для того, чтобы они грелись, и другие необходимые средства, там, покрышки они просили. То, что можем, всегда пытаемся ну, их обеспечить. Понятно, что тепловизорами или еще какими-нибудь там дорогостоящим оборудованием мы обеспечить их не можем. Ну, что по силам, Ми зробимо. Ну хто якщо не ми? Так звичайно, також і небайдужі мешканці, які також допомагають. Да, так? Конечно, да. І для військових ви також збираєте допомогу. Так будете їхати, можливо, ви чи ваша команда. Планируете ехать в зону АТО? Да, я планирую ехать под конец марта, мы поедем в зону АТО, тоже к Сячеславу. повезем и продукты, и одежду, если понадобится им какая-то необходимая. Они, как правило, пишут, что им необходимо. Ну, это, как правило, средства гигиены, продукты, вот, из такого, что вещи потихоньку им доставляли, то есть есть уже, да, такой, острой необходимости нет, как бы холода закончились. Но... но в принципе кушать всегда им необходимо, поэтому возим. На останок у нас залишається буквально хвилинка до закінчення ефіру. У вас є можливість звернутися до наших громадян, ще раз підкреслити необхідність допомоги і наголосити на те, що найнеобхідніше у зараз у такий непростий для України час. Я б сказав, що найнеобхідніше це не бути рівнодушним до людям, які навколо нас. И неважно, это дети в реабилитационном центре, или это бабушка, переходящая через дорогу, или это ребенок, который в 12 лет уже пытается закурить, прежде всего нельзя быть равнодушным. И мы никогда не изменим страну, если мы будем сквозь пальцы смотреть на какие-то нарушения. А конкретно по поводу детей, это ну, необходимы продукты, которые не скоропортящиеся, точно так же и для зоны АТО, для военных это тоже продукты, которые могут похорониться, и которые ну так как бы, продукты основные в принципе это там крупы, масло, макароны. Дуже дякуємо вам за вашу діяльність, за вашу небайдужість за те, що ви спонукаєте людей робити добрі справи і допомагаєте тим, хто цього дуже потребує. Нашим глядачам я завжди дякуємо, що ви були з нами. Не будьте байдужими, допомагайте, адже діти це наше майбутнє, і їм потрібна допомога найпершими. Наш ефір добіг кінця, проте не поспішайте перемикати ваші телевізори, бо прямо зараз для вас дуже смачний сюжет. А на сьогодні все. Ми прощаємося. До побачення.